На улице буран. Бинго смотрит, как достать у петуха семечек. В мое бы отсутствие он бы уже туда залез бы. Вот так вот. А я думаю, кто объедает петуха? Вот животное. Чё, перловкой не по вкусу пришлась? В легкую достает вообще. Дорогу опять перемело. Вот, ничего себе. А я специально в самый конец сюда положил. Вот, ничего себе. Точно говорят, жирафы. Ремонт Волги откладывается еще на месяц. Сегодня отдам пятнашку за вагончик за этот. И еще буду должен 5 за вагончик. И все, за вагончик я рассчитаюсь. В следующем месяце рассчитаюсь за ремонт сельки. И тогда можно будет о чем-то уже думать, чтобы отремонтировать Волгу. Ну и то там селику, если возьмутся в покраску, в рассрочку, тогда это еще, короче, на сколько-то месяцев все сложится. Да. Финансовая составляющая жопа полная. Не совсем полная, но жопа присутствует. Тут у нас недавно вот 30-ник был. Но он как, по ощущениям он... Короче, я уже не помню, сколько было. О, в рот себе напиписькал, и это тащится. Не знаю, скоро, не скоро, но к тебе сегодня эта девочка приедет. Правда, уже огуленная. Ехать не на чем в Ребриху за Коськой. Там знакомого буду просить съездить. На улице метет, конкретно метет. Дорогу снова замело. По поводу пятидневки я здесь на работе сразу сказал, всем сказал, и бригадиру, и бригаде, что я увольняюсь, короче. Все завопили, да чё ты, да все нормально будет. Ну а потом на следующий день это... Ну, во-первых, там много народу тоже сбунтовалось, что график меняют.
Мужики с деревень не просто так сюда пришли и устроились. Все искали такую график лояльный, чтобы можно было, допустим, пару дней на работе отработать и пару дней, допустим, на себя. Либо кто вообще с деревень добирается дорогу топтать, допустим, до поезда. Каждый день вставать там. Кто-то в 4 утра встает, чтобы сюда добраться. И многие заортачились, короче, что это не будут они, короче, уволиться. Насчет уволиться, за остальных ничего не знаю, вот за себя просто говорю. Ну и потом на следующий день бригадир сообщает, что это график оставили также прежний, 2 на 2. Ну а по зарплате типа на прежний уровень вернут на 41 тысячу. Ну, типа заказов нету туда-сюда, короче, зима. Производство у нас чисто типа для лета. Не у нас, а у них. На всякие доп. Работы дают. Вот баню, короче, для вахтовиков. Материал подавал. Ну, как там столяра делали, короче, а я там чисто им подавал просто. Потом посылали вагон, короче, пришел. Шел по пути следования, и, короче, это у него отопление вышло из строя, его это к нам приписали. И надо было его это перебрать, короче, и всю систему отопления. Короче говоря, пару дней только там вскрывали это, обшиву всю. И потом это со слесарем все это обратно закручивали, резинки вставляли. Не знаю, короче, у меня такой лютый негатив от работы. Прям негативщина. Ну, я просто не могу это рассказывать о производстве. Петух глотает. Ну, негативщина такая лютая. Никогда не был на таком негативе от работы. Это не то, чтобы, допустим, от препаратов, допустим, отошел, да, и эмоциональный фон шалит. Тут не от этого, тут от того, то, как это относится. Короче, как они относятся, так и они относятся. Все говорят, типа, в стране хуево живется. Сами ничего для этого не делают. Второй заход. Чего это он там, скажет, вкусно ест такое? Ну, заваренной лапшой бы он уж давно бы залез сюда. На улице метет, поземка, ветрище нормальное весьма. Даже вот это современные такие вот, они не ватные штаны, но они теплые. Синтепон или как он там. Ну, короче, продувает их. Не то, что продувает, а это вовнутрь немножко подсифонивает. Чё? Банановые штучки съел, корочки съел, да? Пчелка твоя.
Говорят, тебе надо челку подстригать. Да? Мы можем тебе ее вот так вот. Че, не нравится? А, Бенгуль? Че там увидал? Давайте челку вот так сделаем. И на хвостик тебя вот так посадим. И будешь у нас единорог. Вон, видишь? Даже понюхать можно челку свою. Ты же ее не опиписькал еще же. Не опиписькал? Да вроде нет. Воду ты не стал пить. Пришлось воду выдолбить лед. Девочка с такими же рогами, с широкими. Мне вот нужны вот с широкими рогами. Чтобы ушки вверх стояли, чтобы не вот так вот и не вот так вот. А чтобы ушки вот так вот были. Чтобы были рога большие. Ну вот когда здесь это за 30-ку было, я приходил, кое-как замок открыл. У меня это подзажигалка большая с собой, газ на исходе. И короче здесь все парило. Вся вот эта вот подстилка прям парила, парила, парила. Сено вот здесь вот. Тоби на улице. Лимонад у меня вот здесь греется. А еще нет у меня ничего вкусного. Машины нету сюда тебе вкусное привезти. На Авито нашел. На регулярной основе продают обрезь морковки, картошки, капусты. Прям такие плотные большие мешки, по 20 рублей мешок. Чё б не покупать. Одному-то скучно. Снежок-то был самый наглый. Не давал тебе жизни, да? Чё такое? Чё мы рога опустили вниз? Чё случилось? М? Скажи, чё мне эту челку? Скажи, ты мне вот тут вот? Скажи, между рогами? Во, скажи, я тут я сразу балдею. Скажи, здесь я прибалдюкиваю махом. Вот, на улице всего минус 13, да, но ветрище... Коко замедитировал, налопался. Бинго, в чем у тебя шея вся? Чё такого у тебя тут нету? Сюда прям хоть ветрогенератор ставь. Ветра здесь конкретные. И то вот околок он защищает от ветра. Вон всякая херня висит. Краска. Потолок оттаивает. Вот здесь вот изморозь. А там... Дверь, короче, плохо закрывается.
Потом, если что, сюда пластиковую дверь поставить. Не могу понять, что там ей мешается. То есть здесь все нормально. Здесь, ну просто она рассохлась. Не плотно. Я вот сейчас ушел, а он к нему полезет, к петуху. В общем, щель вот такая вот. Низ. Ну тут трава, это понятно, тут оно не мешается. И открыть потом проблема. Пол еще, наверное, спучился. Да, пол спучился, скорее всего. Я уже отдалбливал. Чё? Перекусил? Залетел. Замерз. Чё, витрина тут, да? Вся неделя теплая, минус 11, минус 13. Ну вот что-то ее теплой не назовешь. Чё? Иди гуляй. Иди гуляй. Пошли гулять. Псины эти опять приходили. Чего-то они сюда приходят. До одного окна, до второго. Иди гуляй, гуляй, гуляй. Иди гуляй, бегай. Чем больше бегать будешь, тем быстрее согреешься. От еды далеко не будем уходить, а то у нас ее съедят. Здесь вот не перемело, а там, где шел, там местами перемело. Ну, если, допустим, отсюда на Волге ехать, то, может быть, уже бы там и не проехать было. А если, допустим, на Ниве или на УАЗике там, то можно в легкую проехать. Вот куда они там ходят, натаптывают эту дорожку. Чего им там интересно такого этим диким собакам? Главное в круг почета у них, вокруг вагончика. О, уже с крыши капель. Там тепло в вагончике. И уже крыша греться начинает. А если бы он был еще бы обшитый ОСБ плитой, да еще там с пенопластом, да еще сверху вагоночкой, вообще бы было бы камильфо. Видно, не видно, короче, но вот прям тропа не зарастает. У них прям круг почета здесь вокруг. А я-то при чем? И главное вот сюда и обратно. Вон тоже докуда-то там вот натоптали, вон. И все. Дальше нету дорожки. Председательша сказала, сколько хочешь, столько себе околок и бери. Ну, в смысле, это под выгул.
огородить, говорит, сколько хочешь, столько огораживайся. Бесплатно. Вот у них прям круг почета здесь. У них круг почета и у меня круг почета. Сено вначале, то есть солому, хотел это в огород ее пустить, потом куда-нибудь раскатать и землей ее заэтовать. А потом вспомнил, что у меня же курешики будут. Я их это потом на подстилку, чтобы курешикам тепло было. Блин, ну так долго раскидываться за этот вагончик муторно. Вначале типа по пятерику каждый месяц, а потом типа это усиленно, жестко, прям конкретно. Давай, все, отдавай. Так, давай занесем, чтобы у нас опять не объели. Ну все. Дай. Что-то, если честно, я забыл тут какую кнопочку жмакать. Закрыл дверь, чтобы не сильно устужало. Ну пошли гулять. Пойдем. Посмотрим, как перемело дорогу. Давай. Что? Я-то при чем? Сам играй. Вот, метет. Сейчас до тропинки дойду, посмотрю кое-что. Пойдем. Иду. Все, иди. О! Иди, проходи, что ты сзади меня ползешь. Иди, проходи. Иди. А, красжопый. Сейчас, если доску найду, там в одном месте он поставлю и снегом обкидаю. Да. Короче, не поленюсь, поставлю тычки в следующий раз. Потому что вот как это тропинку тут искать? О, мимо тропинки. Сейчас дотопаю, короче. Был у начальника станции, объяснил ситуацию по поводу калитки. То, что чищу, а мне ее загрейдеровывают. Он сказал, что отрегулирует этот вопрос. Все сделает, короче. Только вот у транспортного цеха с психикой что-то напутано. Простую просьбу не заваливать калитку, они ее как заваливали, так и заваливают. Ну, больше я обращаться не буду. Я вон лазю через вон ту дырку, потому что у меня сейчас замок здесь замерз. Вот огревать надо после ледяного дождя. Так что вот такие вот дела. Ну, переметы вот такие вот. Может быть, сливается все. Я дальше не пошел. Вообще погода нелетная. Конкретно нелетная. Свободно не погуляешь. Воздух холодный. Дышать
У меня еще такая особенность. Я в морозы не могу что-то как-то через нос дышать. У меня что-то всегда через рот. Мне всегда говорили родители, дыши через нос. А я всегда через рот. Вот как еще хуже начинается, когда морозы. Я тогда через шар дышу, через рот. Через нос, короче, что-то не дышится. Может, я не один такой. Такие вот переметики, местами еще больше. А местами нормально вон. Я говорю, Нива, УАЗик свободно пройдет. Ветер не камильфо, да? Хватит пинаться. Пошли давай. Пойдем в домик, там посидим. Кормлю Тоби прям усиленно, а он серит в вагончике усиленно. Запитывать, короче, меня будут тут вот этой скважины электроэнергию. Здесь бы пруд был бы хороший. А он, может, и будет весной. Вода талая стечет. Может, там и будет пруд. Вот я поражаюсь над правлением и председательшей. Бьют же дорогу до меня. Каждый раз бьют. Когда чистят они внутри, здесь садоводство, и до меня бьют дорогу. У них это заложен бюджет вот от членских взносов на прочистку. Я вот свободно от трассы дохожу до своего вагончика по этой дороге по короткому пути. А если, допустим, бы я шел там через поселок, там бы крюк был нормальный. Вот дерево сухое. Можно его будет потом пошинковать на дрова. Никого вообще. Даже дом, который напихан вдоль и поперек в камерах, и даже он не приезжает. Серые небо, серые тучи. Завтра на работу. Вчера выходной. Вчера вообще умора была. С утра встал. Тоби еду наложил. Отца покормил, сам поел. Отец пока новости на телефоне смотрел, слушал. Я думаю, ну пойду немножко тогда полежу, короче. Раз там пока телефон занят, короче. Чья тут жопа бежит? Так и пытается в меня врезаться. Давай, все, иди. Нет, не будем беситься. Не будем. Отстань от меня. Не будем. Уйди. Холодно. Сам бесись.
Ну и, короче, лег покемарить. И проснулся я только в 6:30 вечера. Ну это. Перед этим 3 дня отработали. А на дорогу 2 часа уходит времени. Чтобы сюда добраться. Поэтому прикимарил. А сегодня утром знакомый заехал. Съездили, помог ему там машину перегнать. По программке трезвый водитель. И сюда поехал. Участки, говорят, раскупаются. Даже сейчас, вот в такую погоду, потихонечку, но все равно берут. А весной, наверное, вообще ажиотаж будет дикий. Не знаю, с чем это связано. Цены на участки тоже не знаю. Вот эту вот хибару, вон этот курятник посередине, за 50 тысяч купили. Бабушка здесь 86 лет, как с основания этого садоводства взяла участок этот, дали ей, или как там. И так у нее не было электроэнергии. Она говорит, а как так, говорит, ты появился и до тебя столбы сразу прогнали. А я, говорит, сколько электроэнергию просила, мне никто ничего. Ну вот через 2 участка от нее там есть электроэнергия, так что я не знаю, как она просила, может она не просила. Там-то есть с чего запитаться. Там забуранивает вообще нехило. Там забор этот 2-метровый. Короче, когда у меня забор здесь будет тоже 2-метровый, тут походу тоже будет забуранивать конкретно. Потому что весь основной ветер, он это оттуда идет. Только оттуда. Пойду в вагончик греться. Все уже сопли до колена. Пардон. В режиме реального времени все происходит. А вот оттепель была. Тут уже была лужа такая конкретная. О, скользко. Трактор в нее въехал, вычерпал. Все, через этот надо дышать только. Иначе невозможно. Вот вам и минус 13. Пошли в вагончик греться. Домой пойдем греться. Пошли домой. Не прыгай на меня. Пойдем домой. Пошли домой. Домой. Пойдем. Заходи. Что, не хочешь? Заходи давай. Домой заходи.
Подсветка не хочет включаться, потому что типа камера замерзла. Тоби, хватит ты угонять. Не отогрелась камера еще. Вкусняк бинго никаких нету. Ты уже все, кожурки поел. А я лимонад сейчас попью. Ты опять солому, то есть сено раскидал. Я только сложил, ты опять раскидал. Че, Коко? Ага. Ну-ка не лезь, Коко. Коко немножко сережки отморозил. Все, любовь началась. Экстренная любовь. Все ко мне. Ну-ка, иди там отдыхай. Ничего нету. Не отогрелся телефончик еще. Вот так вот. Что тебе, бока намяли, да? Жалуемся. А что не защищался? Как бы его взял бы за пузяку такой. Скромный типа, да? Ну все, перестань. Все, перестань. Все, что, ты греться на мне, что ли, будешь? Ты на мне греешься, да? Ну, от тебя тепло, да? Все, иди. Ну, перестань, все. О, зарядка, то есть это подсветка включилась. Все, идите там сами между собой. О, лимонадик согрелся. У вас есть такой, нет? Манки кола. Что кока-кола раньше была, то одинаково по вкусу. Че все сюда спрятались? А, бинго. Короче, такие дела. Надо привезти этот воск. Вот вымя, чтобы не трескалось. Но у меня тюбик где-то дома есть. Петуху помазать. Сережки. Короче, как-то так. Вот такие у нас дела. Всем пока-пока.